Аллилуйя. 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 Thank you, thank you. God bless you. Спасибо, будьте благословенны. May you be seated, please. Присаживайтесь, пожалуйста. It is wonderful to be here today. Так потрясающе быть здесь с вами сегодня. I am so happy to be here. Я очень счастлив быть здесь. I believe that everyone of you are happy today as well. И я верю, что каждый из вас также счастлив быть здесь сегодня. Аллилуйя. Аллилуйя. I give thanks and praises to God. Я даю всю славу Богу. For making it possible for us to gather here this minute. За то, что Он дал нам эту возможность собраться вместе сегодня. And I would also like to thank Pastor Sunday and Pastor Bosse. И я также хочу поблагодарить пастора Сандея и пастора Боссе. And the leadership of this church. И лидеров этой церкви. For inviting me to speak concerning the prophecies that God has given me for this country. За то, что они пригласили меня высвободить пророчество, которое Бог дал мне для этой страны. There is still hope for you. И я хочу сказать, что все же есть надежда для Украины. Hallelujah. I know everybody is waiting for the prophecy. Я знаю, все собрались и ждут пророчества. Is that not so? Не так ли? Uh-huh. Ага. But before we come to that, before we get to that, но до того, как мы начнем пророчество, let me just say this. Я бы хотел сказать. The ministry of the prophet is very relevant. Служение пророка, оно очень насущно, актуально. Not just in our churches. Не только в наших церквях. But also in the entire world. Но вообще в мире. It is true that there are many churches. Есть много церквей. Who believe or that believe that the ministry of the prophet is no longer relevant. Которые верят, что служение пророка это уже ушло в прошлое, теперь оно уже не актуально. But that is not true. Но это не так. In the book of 2 Chronicles chapter 20, verse 20, I will take just part B of it. I don't need to read it. Мы сейчас будем цитировать 2 Паралипоменон 20:20 очень быстренько. Можете открыть, если it says, есть у вас с собой Библии. Believe in the Lord your God. 2 Паралипоменон 20:20. So that you will be established. Там во второй части стиха говорится: верьте Господу Богу вашему и будьте тверды. Believe in his prophet. Верьте пророкам его. So that you will prosper. И будет успех вам. The Lord have sent me here today. Бог прислал меня сегодня сюда. Because it is time for you to prosper. Потому что это время для вашего процветания и успеха. And you will prosper in Jesus' name. И вы будете преуспевать во имя Иисуса. In the book of Hosea. В книге Осия. Chapter 12, verse 13. Осия 12, 13 стих. And he said. Говорится. And by prophets. Через пророка. The Lord brought Israel out of Egypt. Вывел Господь Израиля из Египта. And by prophets. И через пророка. Israel was preserved. Он охранял его. The Lord want to preserve Ukraine. Бог хочет охранять Украину. Hallelujah. Hallelujah. The Lord want to preserve Ukraine. Бог хочет охранять Украину. Now in Amos 3 verse 7. Амоса 3:7. Амос 3:7. He said God will not do a thing. Говорится, ибо Господь Бог ничего не делает. Without first revealing it to his servant the prophet. Не открыв своей тайны рабам своим пророкам. Crisis in the country Ukraine. Кризис в Украине. Many people are afraid. Многие люди сейчас в страхе. Because they don't know what will happen next. Потому что они не знают, что же случится завтра. But the Lord have revealed to me. Но Бог сказал мне. As a prophet. Как пророку. What will happen next?
что будет дальше с Украиной. Аллилуйя! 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 Our God is a God of solution. Наш Бог, Он Бог решений. The Bible also said, Библия также говорит in Matthew 10, verse 4, в Матфея 10, 40 Whosoever receive a prophet in the name of a prophet, Матфея 10, 41 кто принимает пророка во имя пророка will not lose the prophet's reward. Получит награду пророка. I am here today, я здесь сегодня, being sent by God, я послан Богом сюда with the prophetic reward, с пророческим словом. Our God is not deaf. И наш Бог, Он не умер. His eyes are not blind. Наш Бог, Он не глухой, и Он не слепой. He sees what is going on. Он видит, что происходит в Украине. And our God is not dumb. He speaks. И он, наш Бог, Он говорит, Он не немой. I will tell you this. Я хочу кое-что сказать вам. I was a bit worried. Я немножко волновался. Even though I told you earlier that I don't pity the country because of what is going on at the moment. На одном из предыдущих служений, которые у нас были в вашей церкви вчера и позавчера, я сказал, что я не жалею об Украине из-за того, что происходит здесь, потому что Бог показал мне уже будущее. But I was a bit worried as well. Но я все еще немножко переживал. And I was asking God, и я спрашивал Бога, if this thing should continue, this war, если эта война продолжится, what will be the fate of the saints in the country who are praying to you? То что же тогда будет с праведниками в этой стране, которые молятся тебе? And while I was coming down to Ukraine in the plane, и когда я летел уже в самолете сюда в Украину, a lady was sitting beside me. Рядом со мной сидела женщина. She's from Ukraine. Она из Украины. But she's based in the US. Но она в Америке живет. Coming to Ukraine for some to sort out some things. Приезжала в Украину по какому-то делу. We started talking. Мы начали общаться. We spoke a little about the war. Немножко затронули тему войны. She said to me. И она сказала мне. If not because of the fact that I need to come home to sort out some document I need to sign. Она говорит, что я еду в Украину, потому что мне нужно подписать какие-то документы для моего отца. I wouldn't have boarded a plane to Ukraine. И если бы мне не нужно было вот подписать документы для отца, я бы даже не подумала о том, чтобы прилететь в Украину. Я бы даже в самолет не села. But I said to her, this is Ukraine is your country. Но я удивился, говорю, ну это же твоя родина, Украина. She said, I know. Она говорит, ну я знаю. But there's war there. Но там же война. Who wants to go to a country where there's war? Кто же захочет лететь в страну, где происходит война? Praise the Lord. Слава Богу. Hallelujah. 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 Who wants to visit a country where there is war? Она говорит, кто же хочет поехать в страну, где идет война? And that got me more worried. И это разволновало меня еще больше. God, what is going on? Боже, что же происходит? I've learned a lot about God. Я уже очень многое узнала о Боге. When He told me to go to Ukraine. Когда он сказал мне ехать в Украину, He gave me just a little bit of the message. Он дал мне только небольшое слово, только начало послания для Украины. He didn't give me the bigger picture of the message. Но он не показал на тот момент мне полную картину. Even as at yesterday. Даже еще вчера. He didn't give me the bigger picture of the message. Он не показал мне всю полную большую картину. I went to bed. Того, что он хотел донести до украинцев. Before I went to bed. И вчера, перед тем, как лечь спать, I said to myself, я сказал себе, I will wake up. I'm going to wake up around 4 a.m. Я, наверное, проснусь где-то в 4 утра. Maybe He will speak then. Может быть, Бог тогда проговорит мне большую And I went картину. To bed. И я лег спать. The Lord did not allow me to wake up until around almost 8 o'clock this morning. Но знаете, я не мог проснуться до 8 утра сегодня. Только в 8 проснулся. Then He started to speak. И Бог начал сразу же говорить I мне. I pick up my pen. Я быстренько схватил ручку. And my paper. И листочек. I started jotting it down. И начал быстренько делать заметки, все, что я слышал Then от Бога. Then my spirit. И потом в моем духе. Rejoiced in the Lord. Потом я очень возрадовался в духе. Because our God, you know, our God is a merciful God. Потому что наш Бог верный Бог. All this while. Все это время.
Наш Бог милостивый Бог. All this why? Все это время. I was saying to myself. Я говорил себе. It is good for the government of this country. Все будет хорошо. Это вина. Все это время я говорил себе в том, что происходит, виновато правительство Украины. Because God spoke. Потому что Бог проговорил. And they didn't listen. Бог дал это пророчество еще несколько лет назад. But, я им написал в письме, но они не послушали, даже не ответили мне. But listen to this. Но послушайте. If God should allow this thing to continue, если Бог позволил, чтобы все это развивалось, what we don't expect might happen. То, что мы не ожидаем, могло произойти. I forgot this. Я забыл. The lady I met in the plane. Что женщина, с которой я летел вместе в самолете, она сказала мне кое-что. Она сказала, президент Путин сказал по телевизору, что если он захочет прийти и взять Киев, то за две недели он его возьмет. Слава Богу. That got me more worried. И это меня разволновало еще больше. But our God is a God of solution. Но наш Бог – это Бог решений. As a prophet of the Most High God, и как пророк живого всемогущего Бога, I am standing before you this minute, я стою перед вами сегодня, to declare, чтобы объявить, провозгласить, from my office of the prophet, как пророк, the word of God, Слово Божье, которое Бог дал мне the для вас. Voice of God. Слово Божье. The instruction from God. Инструкции от Бога. Not many weeks from now. Через несколько недель от сегодняшнего дня. You will begin to see the manifestation. Вы начнете видеть проявление. Of the prophecies. Этого пророчества. In Jesus' mighty name. Во имя Иисуса. I thank God. Я благодарю Бога. You know why? Знаете почему? The solution of this present crisis. Потому что решение нынешнего кризиса. Have been given to this church. Было дано этой церкви. The solution to this present crisis. Решение для этого нынешнего кризиса. Have been given to this church. Было дано в руке этой церкви. Hallelujah. Hallelujah. Let us go to the Bible. Давайте обратимся к Библии. At least it's good for us to read the Word of God. Это здорово читать Слово Божье, правда? Is it not good? Не хорошо ли это? Mm-hmm. Let's go to the book of Second Chronicles. Второе Паралипоменон. You have it there with you, right? The one I told you before, yeah? Yeah. Okay. Read it. Yes. No. 20. No, the one I gave you before. That's the one I gave you. And the second one. No, this one. Yeah. Второе Паралипоменон, 20:20. «И встали они рано утром, и выступили к пустыне Фикойской. И когда они выступили, стал Иосафат и сказал, «Послушайте меня, иудеи и жители Иерусалима, верьте Господу Богу вашему». И будьте тверды. Верьте пророкам Его, и будет успех вам. Now go to verse 1-6. 1-6. И теперь второе Паралипоменон, 20 глава, с 1 по 6 стих читаем. «После сего моавитяне и аммонитяне, а с ними некоторые из страны Моанитской, пошли войною на Иосафата, и пришли и донесли Иосафату, говоря, «Идет на тебя множество великое из-за моря». От Сирии. И вот они в Хатсацон-Фамаре, то есть в Венгеди. И убоялся Иосафат и обратил лице свое взыскать Господа. И объявил пост по всей Иудее. И собрались иудеи просить помощи у Господа. Из всех городов иудиных пришли они умолять Господа. И стал Иосафат в собрании иудеев и иерусалимлян в доме Господнем, пред новым двором, и сказал, «Господи Боже отцов наших, не Ты ли Бог на небе, и Ты владычествуешь над всеми царствами народов, и в Твоей руке сила и крепость, и никто не устоит против Тебя». Praise the Lord. Слава Господу! Аллилуйя! Аллилуйя!
The king of different nations. Цари разных земель. They came together. Они объединились. To wage war against Judah. Для того, чтобы пойти войной против Иосафата. The Bible said. И Библия говорит. The king was afraid. И царь Иосафат, он испугался. And he set himself to seek the Lord. И он принял решение взыскать Господа. And he proclaimed a fast throughout Judah. И он обратил пост по всему Израилю, по всей Иудее. And Judah gathered themselves together. И они собрались все вместе. To ask help of the Lord. Для того, чтобы просить помощи у Господа. And Jehoshaphat. И Иосафат stood in the congregation of Judah and Jerusalem, стоял в собрании иудеев и иерусалимлян in the house of the Lord, в доме Господнем before the new court. Пред новым двором. There was war in the land. В этой земле тоже была война. There's war in Ukraine. И в Украине сейчас война. The difference there is that the leader of the country, разница только в том, что в этой ситуации лидер страны, царь, был тем человеком, который объединил свой народ. Before the Lord. И они все вместе стали перед Господом. But in this country, но в этой стране, where are the leaders? В Украине, к сожалению, где лидеры? Praise the Lord. Слава Богу! Аллилуйя! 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 As a prophet of God, I am not afraid. Как пророк Божий, я не боюсь. Do you hear that? Слышите? As a prophet of God, I am not afraid. Будучи пророком Божьим, я не боюсь. Man will die just once. Человек любой умирает только один раз. If I die in the cause of the gospel, so be it. Если я умру за Евангелие, значит слава Богу. But the trumpet of the Lord must be, we have to sound it. Но я должен высвободить пророчество Божье. Whether the devil likes it or not. Неважно, нравится это дьяволу или нет. There's war in the country. Идет война в стране. We have gathered in the house of God. И мы собраны в доме Божьем. To seek the help of God. Для того, чтобы искать помощи от Бога. And God is ready to answer to our prayer. И Бог готов ответить на наши молитвы. In the name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. If you read that Bible passage downward. Если вы прочтете это местописание, after the people have prayed, вы увидите, что после того, как люди помолились, God gave them instruction. Бог дал им инструкцию. They carried out the instruction. У них была инструкция. And the enemy of his people waged war against themselves. И по этой инструкции так и произошло, как Бог сказал. Враги этого народа, они сами начали воевать друг против друга. If God can do it then, если Бог мог сделать это для них тогда, he can still do it now. Он все еще может сделать это для нас сегодня. There is no nation on this earth that God cannot bring down. Нет ни одной страны в этом мире, которую Бог не мог бы сокрушить. He is the creator of the universe. Он создатель вселенной. Praise the Lord. Слава Господу. Listen to this. Послушайте. The Lord said to me. Бог сказал мне. This war between Russia and Ukraine. Эта война между Россией и Украиной. Is put together by the spirit of darkness. Она была создана духом тьмы. There's more to the spiritual eyes than the physical eyes. Есть кое-что большее, чем видеть просто физическими глазами. Можно еще видеть духовными глазами. This is a spiritual battle. И вот эта война, это духовная война, духовная брань. Orchestrated and planned by the darkness world. Которая была спланирована и развязана силами тьмы. By the kingdom of darkness. Царством тьмы. I remember the last time I came, the Lord gave a word that Holy Ghost revival is coming to Ukraine. Я помню, что в прошлый мой приезд Бог дал мне слово о том, что пробуждение Святого Духа приходит в Украину. And the devil knows that the time is now. И дьявол знает, что время для исполнения этого пророчества пришло. And for that not to happen. И для того, чтобы это не произошло, something must happen to distract the people. Что-то другое должно произойти, чтобы отвлечь внимание людей, чтобы разрушить этот план. Something must happen to take the mind of the people
of what God wants to do. Что-то должно произойти такое, чтобы люди перестали смотреть на то, что делает Бог, и отвлеклись на что-то другое. Praise the Lord. Слава Богу. The Lord said to me. Бог сказал мне. The enemy wants to quench the spiritual flame of the revival that is about to begin in this country, Ukraine. Бог сказал мне, что дьявол пытается угасить духовное пламя пробуждения, которое Бог зажигает в Украине. Praise the Lord. Слава Богу. From which country did Ukraine gain independence? От какой страны Украина получила независимость? Which country? От какой? Russia. От России. Okay. Man of God, listen to this. Послушайте. God revealed this to me this morning. Бог сегодня утром дал мне это слово. It shocked me. И это шокировало меня. And it's going to shock most of you here. И это шокирует большинство из вас здесь. It is true that Ukraine gained independence from Russia, right? Это так, это правда, что Украина получила независимость от России, да? But spiritually. Но духовно. Spiritually. Духовно. Ukraine is still slave to Russia. Украина все еще является рабом России. What is going now is beyond the physical. То, что происходит сейчас, это превыше того, что видно физическими глазами. And that is why Russia refused to allow Ukraine to go. Именно поэтому Россия пытается удержать Украину от того, чтобы Украина вышла из этого рабства. Because the spirit of darkness is using Russia, is using Ukraine through Russia to suppress the true gospel in the country. Потому что дух тьмы используют Россию, чтобы угасить это пробуждение в Украине. God is revealing all these secrets so that when we are praying, we know how to pray. Бог побуждает нас, чтобы мы молились, чтобы не дать угасить это пламя пробуждения. Because the spirit of darkness will not overpower the spirit of God. Потому что дух тьмы, он не сможет превозмочь дух Божий. Praise the Lord. Слава Богу. I saw a very thick cloud. Thick cloud. Я видел такое густое облако. Over Ukraine. Над Украиной. And it is time for that cloud to be clear off. И это время для этого облака рассеяться. And until the cloud is clear off, the revival will not come. И пока это облако не рассеется, пробуждение в Украине не сможет прийти. And Ukraine will not be free spiritually. И пока это облако не рассеется над Украиной, Украина не сможет быть свободной в духовном мире. And the only way for Russia to stop it from happening is to hold on to Ukraine. You must not go. И единственная возможность для России не допустить этого – это удержать Украину. I remember during the prophecy in 2009. Я помню пророчество, которое Бог дал мне для вашей страны в 2009-м. The Lord said, Бог сказал, that Ukraine is serving some country that's supposed to be serving Ukraine. Что Украина служит другой стране, той, которая сама должна служить Украине. I didn't know the meaning then. Я в то время не понял, что это значит. Now I know the meaning. Но сейчас я понимаю. I remember again in 2009. Я вспоминаю снова 2009 год. The Lord said, Бог сказал, that what the whole world needs, Ukraine have it. Что то, о чем знал весь мир, о чем то, прошу прощения, о чем, в чем нуждается весь мир, Украина имеет это. Russia know that the eyes of Ukraine is about to be opened. Россия понимает, что Украина уже на пороге того, чтобы ее глаза открылись. So what is going on is beyond the physical eyes. Поэтому то, что происходит сейчас, оно выше, чем то, что видно физическими глазами. We must pray. Нам нужно молиться. And God will answer the prayer. И Бог ответит на наши молитвы. Ukraine must be free. Украина будет свободной. In the name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. Ukraine will no longer be a slave again. Украина больше не будет рабом. Во имя Иисуса Христа. There are many Christians in this country. Есть много христиан в этой стране. Those who truly believe in God. Те, которые истинно верят в Бога. Those who are fasting and praying. Те, которые молятся и постятся. God will not allow their effort to be a waste. Бог не позволит, чтобы их все усилия были напрасными. It is not possible. Это невозможно. Praise the Lord. Слава Богу. Hallelujah. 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 The Lord said to me. Бог сказал мне. Russia have been Pharaoh to Ukraine. Россия была как фараоном, как господином для Украины.
And it is time for this country to be free. Но теперь пришло время для Украины получить свободу. And so shall it be in Jesus' name. И да будет так во имя Иисуса. So shall it be in Jesus' name. Да будет так во имя Иисуса. As God was revealing all this to me, и когда Бог давал мне все это слово, I said, "What is the fate of the Christian in this country?" Я сказал, а что же относительно христиан в этой стране? Those who are fasting and praying, what is their fate? А что же относительно тех, кто молятся и постятся и верят? What about the promises you made for this country about the revival? Боже, а как же насчет тех обетований о пробуждении, которые ты дал этой стране? How is it going to happen? Как это произойдет? And the Lord said to me, и Бог сказал мне, I am a compassionate God. Я сострадательный Бог. Listen to what he said again. Послушайте еще раз, что он сказал. If I should refuse to act, если я замедлю действовать. And allow this war to continue. Если я замедлю вмешаться и позволю этой войне продолжиться. Simply because of the disobedience and rebellion of the people in leadership in this country. Только из-за непослушания и бунта лидеров этой страны. The war will affect my plan for Ukraine. То тогда эта война помешает моему плану для Украины. Praise the Lord. Слава Богу. He said again. И он сказал снова. The war will affect my sons and my daughters in the land of Ukraine who have accepted me and believe in me. Если я замедлю вмешаться, то тогда эта война, она повлияет на моих сыновей и дочерей в Украине, которые верят мне и доверяют мне. And he said again. И он снова сказал. If I should refuse to act. Если бы я замедлил вмешаться. Or if I refuse to act. Если я замедлю вмешаться, the prayer and the fasting of my sons and daughters in Ukraine will be a waste. То тогда молитвы и посты моих сынов и дочерей в Украине будут напрасными. And they will become discouraged. И тогда они будут разочарованы. So because of that, и ради этого, I am ready to act. Я готов вмешаться, я готов действовать. I will subdue all the enemies of Ukraine. Я буду действовать, и я поражу всех врагов Украины. I will deal with all the enemies of Ukraine. Я поражу всех врагов Украины. In the name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. Because of my name. Во имя, ради имени моего. Because of my name. Ради имени моего. Because of my name. Ради имени моего. I am ready to act. Я готов действовать. Says the Lord. Говорит Господь. And he gave the church assignment. И он дал церкви поручение. Before I read the assignment, до того, как я передам вам это поручение, let me share the one for the church. Позвольте мне еще поделиться одним. Praise the Lord. Слава Богу. Hallelujah. Hallelujah. The whole church is quiet. Вы такие тихие. Right on top of this stage. Прямо на этой сцене I saw three angels, я видел троих ангелов. And I drew the diagram. Прямо вот здесь на сцене я видел троих ангелов. Я даже нарисовал такую схемку. I saw three angels. Я видел троих ангелов. One standing here, один стоит вот здесь. One on the left, один слева. One on the right. Один справа. Таким треугольником они стояли здесь на сцене. And they were holding a banner. И они держали баннер. And on that banner, и на этом баннере it's written, было написано Peace be to all my children. Да будет мир. Peace be unto you, my children. Да будет мир для всех моих детей. And he said this again. Я еще раз скажу. Listen to what he said. Вот то, что было написано на этом баннере. He said, speak to my children. Мир-то будет для моих детей. Tell my sons and daughters. Скажи моим сыновьям и дочерям. Of God embassy. Посольство Божьего. Tell them this. Скажи им. I see your pain. Я вижу вашу боль. I can feel your hurt. Я чувствую ваши переживания в сердце. Tell them that I see the persecution. Скажи им, что я вижу их гонения. That they are facing. С которыми они сталкиваются. Either directly or indirectly. Которые они проходят непосредственно или прямо. And the Lord said again, и Бог сказал снова. There are some women of, in this church.
Есть в этой церкви некоторые женщины. They are facing tribulations. И они сталкивают, проходят через вызовы. With their husband. Через гонения со стороны их мужей. They are facing tribulation with their husband. Они проходят через гонения со стороны своих мужей. Challenges with their husband. Гонения со стороны собственных мужей. With their family members. Со стороны членов своих семей. For the sake of the gospel. За Евангелие. He said, tell them. И Бог сказал, скажи им. Peace be unto them. Мир будет им. I see what they are going through. И скажи им, что я вижу, через что они Tell проходят. Them, скажи им, I have not forsaken them. Что я не покинул их. I have not forgotten them. И я не забыл их. The Lord proceed. И Бог продолжил. He said, Tell those among my children. И Он сказал, передай моим детям. Whom the enemy have succeeded in turning your back against your family. Передай моим детям, особенно тем, в чьих семьях дьяволу удалось посеять раздор, что даже их семьи отвернулись от них. There are some parents. Есть некоторые родители. Their children have become a rebellion children against them. И их дети начали бунтовать против них, против этих родителей. There are some parents. За то, что родители ходят в церковь. There are some parents. Есть определенные некоторые родители. Their children does not want to listen to them. И их дети не слушают их, не уважают их, потому что родители ходят в церковь. The Lord said, Бог сказал, I see all that. Я вижу все это. Hallelujah. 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 And the Lord said, и Бог сказал, There are some of you here that your heart is full of fear. Есть некоторые из вас здесь, и ваши сердца полны страха. You are so not afraid. Вы так сильно боитесь. The Lord said, и Бог говорит, I see all that. Я вижу все He это. Said, Tell them, и Бог говорит, скажи Tell им, them, скажи им, Tell them, скажи им, Peace be unto you. Да будет мир. Peace be будет мир unto вам. You. Мир вам. Peace be unto you. Мир вам. Praise the Lord. Слава Богу. Listen to this. Послушайте. He said, Он сказал, the enemies of God's embassy are rejoicing over the challenge that the church is facing. Враги посольства Божьего радуются тем вызовам, которые проходит посольство Божье сейчас. But they will not rejoice for so long. Но они недолго еще будут радоваться. Hallelujah. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. This might shock you. Вот это, наверное, шокирует вас. It might not shock you. А может быть и нет. You might have been aware of it before. Может быть, вы уже слышали что-то подобное. The Lord said, Но Бог сказал, right, even right here, даже прямо здесь, right now, прямо сейчас, in this service, на этом служении, there are some agents of the enemy of this church. Присутствуют некоторые агенты врагов этой церкви. In our midst right now. Среди нас прямо сейчас. Uh-huh. Ну, это не новость, да? Praise the Lord. Слава Богу. Hallelujah. Hallelujah. And the Lord said, she said this. И Бог сказал, чтобы я передал вам. When you leave here today. Когда вы уйдете отсюда сегодня. Go and tell those people that sent you. Пойдите, и вот этим агентам Бог сейчас говорит. That когда the Lord, вы выйдете отсюда сегодня, пойдите к своим хозяевам. That the Lord said, тем, которые вам послали. They послали. Will not rejoice for so long. И передайте им, что недолго им осталось радоваться. Praise the Lord. Слава Богу. Hallelujah. Hallelujah. They will not rejoice for so long. Недолго им осталось радоваться. They will not rejoice for so long. Недолго им осталось радоваться. They will not rejoice for so long. Недолго им осталось радоваться. They will not rejoice for so long. Недолго им осталось радоваться. I will shake their foundation. Я поколебаю их основание. I will shake their foundation. Я поколебаю их основание. Says the Lord. Говорит Господь. Поколеблю их основание. Listen to this. Послушайте. I believe in miracle. Я верю в чудеса. Because our God is a miracle-working God. Потому что наш Бог — это Бог, который творит чудеса. One question you should ask yourself is this. А вы должны задать себе один вопрос. The Lord gave a word. Бог дал слово. 2009, January to be precise. В январе 2009 года. About the war. О войне. And the war is not happening. И война сейчас происходит. The Lord now decided to send that same prophet to that same country. И
теперь Бог посылает того же самого пророка, пророка. It means that God loves Ukraine. И это означает, что Бог любит Украину. It means that God loves this country. Это означает, что Бог любит эту страну. God loves this country. Бог любит эту страну. And he will not allow the devil. И он не позволит дьяволу. To use anyone. Использовать никого. Or any group of people. Или никакую группу людей. To disrupt his plan for this country. Для того, чтобы разрушить его план для этой страны. Here is the assignment that God has given to this church. То поручение, которое Бог дал этой церкви, посольство Божье. The Lord said, Бог сказал, if the government refuses to act, если правительство не будет действовать, let my church act. То пусть моя церковь действует. Let my people act. Если правительство не будет действовать, чтобы принести мир, то пусть моя церковь, посольство Божье, действует, чтобы принести мир. Three days. Три дня. Fasting and prayer. Поста и молитвы. Three days. Три дня. Fasting and prayer. Поста и молитвы. Three days. Три дня. Fasting and prayer. Поста и молитвы. And praise and worship together. И также поклонение и прославление. You fast for three days. Будете поститься три дня. All you do is you praise and worship the name of the Most High God. Все, что будете делать, просто славьте и хвалите имя Всевышнего. Two major prayer points. И должно быть два основных молитвенных просьбы, две основных молитвы. The first one. Первое. Let your kingdom come to Ukraine. Да придет царство твое в Украину. When the kingdom of God come in a country. Когда царство Божье приходит в страну. Everything will fall in place. То тогда все станет сразу на свои места. Everything will be in order. То все сразу упорядочится. The kingdom of God put this in order. Царство Божье, оно приносит Божий порядок. The kingdom of God will fix the bad guy in a country. Царство Божье, оно разберется с нечестными людьми в стране. So let your kingdom come. Поэтому ваша молитва должна быть номер один. Да будет царство твое in Ukraine. В Украине. The second prayer point. И вторая молитвенная нужда. Let your will be done in our dear nation, Ukraine. Да будет воля твоя в нашей драгоценной стране Украине. Praise the Lord. Слава Богу. Let your will be done. Да будет воля твоя in our dear nation, Ukraine. В нашей дорогой стране Украине. Listen to this. Послушайте. God does not see things the way we see it. Бог не видит вещи такими, как мы их видим. There are times when we see people as bad people. Иногда мы видим людей и мы видим их как плохих. There are times when human being we act as a human being. Иногда люди будут действовать как люди. But there are some human beings, even though they are acting as a human being. Но есть некоторые люди, даже несмотря на то, что они действуют как обычные люди. And because of that, we might not like them. И из-за этого, из-за их каких-то человеческих вещей, вы можете, они могут вам не нравиться. But the hand of God might still be upon them. Но Божья рука все еще на них. Which means if they can retrace their step back. И это означает, что если они отступят. Если они покаятся, God will accept them again. То Бог заново их примет. Was she the former president or prime minister? Prime minister. Mention her name. Юлия Тимошенко. Former prime minister. Бывший премьер-министр. Listen to what God said. Послушайте, что Бог сказал. About her. О ней. The Lord said to me. Бог сказал мне. My hand is on her. Моя рука на ней. That's what God said. My hand is on her. Это то, что Бог говорит. Моя рука на ней. But it is painful, you know, when Lord open your eye and you are seeing things and the people are seeing different things entirely. Но вы можете, может быть, люди говорят о ней разные вещи. Прошу прощения, иногда человек ведет себя определенным образом, но Бог видит это по-другому. Let me share this with you. Позвольте мне сказать вам. The former president of Nigeria, President Olusegun Obasanjo. Бывший президент Нигерии Обасанджо. People said he did so many evil things. Люди говорили о нем, что он так много зла делал. He's not good. Что он плохой. But listen to this. Но послушайте. The Lord spoke to me.
Бог проговорил мне. And he told me. И он сказал мне. That I choose him. I choose him. А что я избрал его? I choose him. Я избрал его. Who can question God? Can you question God? Кто может задавать вопросы Богу или спорить с ним? I ask God questions. Вы можете поспорить? And the Lord said to me. И я спросил Бога. People are saying that it was Obasanjo that planted Jonathan there. И люди говорят, что Обасанджо, кого? Jonathan, President Jonathan there. Люди говорят, что этот бывший президент Нигерии Обасанджо поставил нынешнего президента Джонатана. And the Lord said to me. И Бог сказал мне. Listen to this. Послушайте. When the people in Israel. Когда люди в Израиле. They rejected the God's chosen person. Отвергли избранного Богом человека. God used His chosen one. Бог использовал избранного своего. To put a king for them. Для того, чтобы избрать царя для At них. At the point. Поставить царя для них. The king started misbehaving. Но в тот момент, когда царь начал делать нехорошие вещи. God rejected the king. Бог отверг царя. So if it is true that Obasanjo planted Jonathan there, поэтому если это правда, что Обасанджо поставил теперешнего президента Джонатана, it is because the people rejected their God chosen. Это потому, что люди отвергли избранного Бога. Now they are enjoying what they asked for. They are enjoying what they asked for. Теперь они наслаждаются тем, что пожинают то, что они просили. If you go on YouTube. Если пойдете на YouTube, This prophecy is there. То это пророчество вы там найдете о том, что происходит Praise сейчас в Нигерии. Слава Богу! Аллилуйя! Аллилуйя! Let the one who God have raised to take this country to where God want the country to be, let God himself bring that person up. Пусть Бог поднимет сам того человека, которого он избрал, для того, чтобы поднять с колен эту страну. Christian must get involved in politics. Христиане должны идти в политику. Is the prophet of God talking about politics? Yes. Вы скажете, это что, пророк Божий там говорит о политике? Because да. It is part of us. Потому что это часть нашей жизни. If the unbeliever is ruling over the believers, it will be problem. И если неверующие возглавляют страну, где есть верующие, будет проблема. Listen, it is what the leader attracts that he passes on to the people under him. Потому что то, что сам лидер привлекает, то он и передает своим подчиненным, людям, над которыми он руководит. Praise God. Слава Богу. Do you know that the nation Nigeria? Знаете, что в Нигерии? Have been dedicated to the dark world. Dark world. The spirit world. The dark world. Yeah, but what you have been dedicated. The nation Nigeria. Have been dedicated. Вы знаете, что Нигерия, страна Нигерия, она была посвящена темным силам. To the dark world. Темным силам. But pastors are praying. Но пасторы в Нигерии собрались. They are amassing wealth for themselves. И молились. If a country is not free from darkness. Если страна не освобождена от тьмы. Not many people will succeed in that country. То немногие люди смогут преуспеть в этой стране. Hallelujah! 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 So church. Церковь. We must get involved in politics. Нам нужно идти в политику. Listen to this. Imagine if someone who is Holy Spirit filled is a president of a country. Представьте, если человек, исполненный Духом Божьим, будет президентом страны. Человек, который слышит непосредственно от Бога. Человек, который получает руководство и водительство от самого Бога. Представьте, насколько мирной и процветающей будет такая страна. Именно поэтому нам с вами нужно идти в политику. Есть одно слово, которое я не хочу слышать. That it is not possible. Я не хочу слышать, что это невозможно. I don't want to hear it. Я не хочу этого слышать. With God, all things are possible. С Богом все возможно. When we step out, когда мы идем, мы делаем God шаг. Will empower us.
то тогда Бог снарядит нас. We can't sit back and be complaining. Мы не можем сидеть на своих стульях и жаловаться, что что-то невозможно. If the leaders are not doing it well, если лидеры не делают то, что должны, то давайте тогда мы пойдем и будем делать то, что правильно, то, чего Бог ожидает от нас во имя Иисуса. Не забудьте. 3 days of fasting and prayer for this church. 3 дня поста и молитвы, которые должна совершить эта церковь. Let your kingdom come in Ukraine. Да придет царство твое. Let your will be done in our dear nation, Ukraine. Да придет царство твое в Украину, и да будет воля твоя в Украине. Combine it with praise and worship. Пусть это будет 3 дня поста, молитвы, прославления и поклонения Богу. And thank you. Listen to this. Listen. Послушайте. Listen to this. Послушайте. You people, you don't know what God has done. Вы даже не представляете, что Бог сделал. Man of God, remember a few days ago we were discussing. Пастор, помните, несколько дней назад мы говорили. I told you that this peace treaty they've signed would not work. А я говорил вам о том, что этот документ, который они подписали, он не... этот акт примирения, который они подписали, не сработает. I told you, the Lord told me that the seed of war between Russia and Ukraine have been planted. And when a seed is planted, it will germinate, grow, and bear fruit. Я говорил вам о том, что это семя войны между Россией и Украиной, оно уже было посеяно. И если оно посеяно, оно будет произрастать и давать плоды. After much consideration, после того, как я размышлял над этим очень много, because our God is a compassionate God, я знаю, что наш Бог сострадательный Бог. He have changed his mind. Я знаю, что Он сменил свое решение. The seed planted had been uprooted by God. Это семя уже было посеяно, но он... Та семя войны, которая посеяна. То семя войны, которое посеяно, он вырвет. Вырвет. It has been uprooted. Он вырвет. It will not germinate. И оно уже не произрастет и не даст плоды. Оно не произрастет и не даст плоды. Listen to this. Послушайте. Every promise. Всякое обетование. That Russian government made to the rebel. Прошу прощения, всякое обещание, все угрозы, которые делала российское правительство, will not be fulfilled. Все обещания, которые Путин и российское правительство дала ополченцам, они не сдержат. Спасибо. So, Russia will disappoint the rebels. Все обещания, которые российское правительство дало ополченцам, они не сдержат эти обещания. And that is where the commotion will start from. И вот оттуда пойдет у них раздор и разногласие. They will be let down. Они будут уже друг против друга. They will be disappointed. Сражаться, они будут разочарованы. Because God have intervened. Потому что Бог вмешался. Listen to this. Послушайте. I don't know when it's going to be. Я не знаю, когда это произойдет. Maybe it's going to be to come back for celebration. Может быть, это будет во время годовщины. But the Lord said I should tell these people. Maybe it's going to be what? To come back for celebration. Maybe you will come back for celebration. Maybe it's going to be for celebration. I don't know. Я не знаю, когда это произойдет. Может быть, когда это произойдет, я снова приеду, чтобы мы с вами воздали вместе славу Богу. But the Lord said, "Tell my people." Но Бог сказал, скажи моим людям. I am sending you back to them again very soon. Я скоро очень пришлю тебя снова к ним. What for? I don't know yet. Я не знаю для чего. Hallelujah. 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 We thank God. Мы благодарим Бога. For me, I am so happy. Я так счастлив. Because I was saying to myself. Потому что я говорил себе. So will I just tell them, God said, you just leave the war and what? Боже, что мне им сказать? Сказать, ну война, ну ничего, ну посмотрим. Что мне им сказать? But when he gave me all this revelation this morning. Но когда сегодня утром он дал мне все эти конкретные, четкие откровения. I was ready to come and deliver them. Я уже был готов, как лев, прийти и принести их вам. Because our God is a faithful God. Потому что наш Бог верный Бог. Church, listen to this. Церковь, послушайте. We have a wonderful, a great, and Holy Spirit-filled man of God. У нас есть потрясающий, великий, наполненный Святым Духом муж Божий. Pastor Sunday. Пастор Сандей. Hallelujah. Man of God. Hallelujah. Пастор. Поднимитесь, пожалуйста, сюда. Praise the Lord. Слава Богу.
We have a wonderful man of God. У нас есть потрясающий муж Божий. Filled by the Holy Spirit. Наполненный Святым Духом. A man who is determined. Человек, который посвящен. Do you know why I say that? Знаете, почему я это говорю? If you go on internet. Если вы пойдете в интернет. Just type his name. Просто вбейте его имя. И вы увидите так много негатива, которые люди пишут о нем. На одной из телекомпаний в Лондоне меня пригласили для интервью. I got there early and I was sitting waiting. Я приехал туда, и они брали у меня интервью. Two people, перед интервью ждал. Two people were to interview me. И два человека пришли, чтобы взять у меня интервью одновременно. A man and a woman. Мужчина и женщина. The man entered into a conversation with another lady. И этот мужчина с другой женщиной начал общаться. They were speaking evil about Pastor Sunday. И они обсуждали и очень плохо отзывались о пасторе Сандее. People who have never even traveled to Ukraine before. Это люди, которые вообще раньше даже в жизни не были в Украине. I was there listening. А я сидел там и слушал. When they finish, когда они закончили, I say, you are a Christian. Я сказал, вы христиане. Have you been to Ukraine before? Вы когда-нибудь были в Украине? No. Они говорят, нет. Do you personally know this man? Я говорю, вы лично пастора Сандея знаете? Нет. I say, he's my friend. Я говорю, он мой друг. I know him. Я знаю его. Everything you said is not true. Все, что вы тут только что сказали, это неправда. Praise the Lord. Слава Богу. And yet he is still standing and doing the work of God. Но что бы ни говорили, он стоит и продолжает делать Божью работу. If it was to be some pastors, they would become discouraged. Если бы это был какой-то другой пастор, то он бы уже давно разочаровался. Some pastors have become a drug addict because of problem. Знаете, на его месте некоторые другие пасторы уже бы опустили руки, уже, может быть, наркотики начали употреблять, просто чтобы забыться. Some have resorted to drinking. Некоторые бы уже, может быть, запили. Because of tension. На его месте просто от давления. Но вместо всего этого он стоит твердо в Боге. Твердо стоит в Боге. И трудится для Бога. He's a great man of God. Он великий муж Божий. He's a great man of God. Он великий муж Божий. And all his effort will not be a waste. И все его усилия не будут напрасны. If God allow your effort to be a waste, it means he's a wicked God. Если бы Бог позволил, чтобы все ваши усилия были напрасны, то not, он был бы злым Богом. He is not a wicked God. Но он не злой. All your enemies will come back and bow down at your feet. Все ваши враги, пастор, придут к вам и склонятся перед вами, станут преклоняться на колени перед вами. И да будет так во имя Иисуса. Because at times we go through challenges in life that it will become impossible for us to come out of it. Иногда мы проходим какие-то вызовы жизненные, и уже кажется невозможно выйти из этих обстоятельств. Listen to this. Послушайте. The Bible said, Библия говорит, Peter was arrested. Петра арестовали. He was put in the prison. Его в темницу посадили. Even right there in the prison. И прямо вот там, в тюрьме. Chains on his arm. С закованными руками. Chains on his legs. С закованными ногами. One army guard was here. И там сидел один охранник One army was с одной here. Стороны, один right охранник с другой the стороны. Room. Прямо вот внутри, в самой тюрьме. God did not, God doesn't need a key to open the door. Богу не нужен ключ, чтобы открыть дверь. The church was, they were praying. Церковь молилась. And the angel of God entered the prison. И ангел Божий вошел в эту тюрьму. The chains dropped off. Вошел в эту камеру, и цепи упали. Spiritual remote control opened all the prison doors. Духовный мир, Дух Божий, он может открыть любые темницы, любые тюрьмы. And Peter was free from prison. И Петр был освобожден из тюрьмы. No, he can't travel. Я знаю, что ваш пастор сейчас не может путешествовать. But he's not in custody. Но он не в тюрьме, по крайней мере. At least he can still move from his house to the church. Во всяком случае, он может из своего дома в церковь приезжать. He's still training people. И он все еще продолжает тренировать, Hallelujah! Учить и проповедовать. Аллилуйя! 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 In the midst of this crisis, и посреди всего этого кризиса, look at what God have done. Посмотрите, что Бог сделал. In the midst of the crisis, прямо посреди кризиса, look at what God have посмотрите, done. Какое здание Бог помог no вам построить прямо во время кризиса. No ничто не может остановить вас от плана Божьего. Это невозможно. It is not possible. Нереально остановить вас от исполнения. Ту работу, которую Бог начал, никто не сможет остановить.
Ту работу, которую Бог через вас делает, никто не сможет остановить. So as you leave here today, и когда вы уйдете отсюда сегодня, leave here with hope. Уйдите с надеждой. There's still hope for this country. Есть надежда для этой страны. The war will not come near you. Война не придет сюда. It will not come near you. Война не придет сюда. It will not come near you. Война не придет сюда. It will not come near you. Война не придет сюда. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. So don't be afraid to go about your business. Поэтому не бойтесь заниматься бизнесом. Because our God. Не бойтесь заниматься своими делами. Because the Lord have defeated the enemy. Потому что Бог, Он уже поразил врага. It is well with you. Все будет у вас хорошо. It shall continue to be well with you. Все будет у вас хорошо. Long live Ukraine. И Бог будет продолжать осуществлять свой план. Long live Ukraine. И Бог не оставил Украину. Long live Ukraine. И Украина будет жить и здравствовать. In the name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. God bless you all. Да благословит вас Господь. Till I see you again. Увидимся скоро снова. God bless you. Да благословит вас Господь.